Марши российской оппозиции, ядерная угроза после российского обстрела, новые требования от Госдумы для российских женщин. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Официальное заявление МАГАТЭ. Зачем РФ ставит мир на грань катастрофы? Шольц пытается защитить свой телефонный звонок Путину. Против высказывается польский премьер-министр. Протесты в так называемой Абхазии продолжаются, а так называемый президент не может определиться, уходит он с должности или нет. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал. Все это очень важно. Поехали. МАГАТЭ официально заявила о рисках для ядерной безопасности и снижения электрической мощности на украинских атомных электростанциях в результате российской атаки. Генеральный директор МАГАТЭ говорит, что российские удары были нацелены на ключевые подстанции, от которых зависит стабильная работа Хмельницкой, Ровенской и Южноукраинской АЭС. Основные линии передачи энергии от 4 подстанций оказались отключены или перебиты, что дестабилизировало энергосистему страны. Атомные электростанции не рассчитаны на такие экстремальные условия, и каждое отключение энергии может стать шагом к новой катастрофе. Мы спросили у эксперта о том, для чего России такие риски и в интересах ли Путина подобные провокации. На данном этапе это очередная демонстрация силы со стороны кремлевского режима. Поскольку уже не впервые им идти на откровенно ядерные провокации, чего стоит только ситуации с Запорожской атомной электростанцией, которую абсолютно планомерно фактически убрали возможность охлаждения при полной мощности. То есть уничтожение Каховской ГЭС – это невозможность для Запорожской АЭС в дальнейшем работать. И это несмотря на все публичные позиции путинского режима, что якобы эта АЭС является частью уже грубо говоря, Росатома. То есть они наоборот, они провоцируют, они делают все, чтобы оборудование выходило из строя, ломалось. И в нынешней ситуации то, что мы видим, это просто очередной шаг к желанию, к реализации желания организовать реальный блэкаут непосредственно в Украине для того, чтобы непосредственно повлиять и на местную позицию непосредственно граждан Украины, повлиять на украинские власти для того, чтобы вынудить их к капитуляции. В непризнанной Абхазии протестующие сносят забор у парламента, требуя отставки президента, который заявил, что остается президентом. Назначенный лидер самопровозглашенной Абхазии Аслан Бжаня назвал акции протеста в Сухуми 15 ноября попыткой госпереворота. Днем ранее он заявлял, что готов подать в отставку, если протестующие освободят правительственное здание. Также он сообщал, что выдвинет свою кандидатуру на досрочных выборах. Оппозиция Абхазии предлагает на должность премьера и исполняющего обязанности президента до новых выборов так называемого главу Минфина Владимира Делбу. Олаф Шольц заявляет, что его разговор никак не повлиял на взгляды Путина на войну в Украине. Он говорит, что перед своим отъездом на саммит G20 в Бразилию Шольц сказал, что стоило поговорить с Путиным, чтобы развеять любые иллюзии, которые он мог лелеять, что Запад собирается отказаться от поддержки Украины. Мне совершенно ясно, что мы не должны питать никаких иллюзий. Мы не должны быть наивными. Россия и российский президент начали эту войну, расширили ее невероятным образом и готовы рисковать огромными материальными ресурсами и прежде всего своими собственными жизнями ради плана по захвату земель и лишению Украины ее суверенитета и демократии. Мы не должны и не позволим этому случиться. И именно поэтому совершенно ясно и важно, что мы должны сейчас ясно дать понять, что наша поддержка не уменьшится, и что было бы иллюзией со стороны России полагать, что Украина не может рассчитывать на нашу твердую поддержку в будущем. В этом же русле высказался и глава польского правительства, которому, к слову, Шольц перезвонил сразу же после разговора с Путиным. Никто не остановит Путина телефонными звонками. Атака минувшей ночью, одна из самых крупных в этой войне, доказала, что телефонная дипломатия
не может заменить реальную поддержку всего Запада для Украины. Следующие недели будут решающими не только для самой войны, но и для нашего будущего. О том, что может произойти в ближайшие недели и не будет ли конфронтации между лидерами ведущих экономик мира, мы спросили у политолога Игоря Чаленко. Отсутствие единого мнения, стоит ли лидерам государств общаться непосредственно с Владимиром Путиным, ведь мы видели та же позиция, например, Трюдо с Канады, который, наоборот, он поприветствовал звонок Шольца. А в то же время, да, действительно, и мнение Туска, и мнение того же Бориса Джонсона, и многие сейчас действительно подчеркивают в необходимости сдерживания вот этой дипломатической изоляции вокруг непосредственно Путина. Даже такие небольшие телефонные звонки, даже после такого долгого перерыва, как это было у Шольца с Путиным, 2 года они не общались, пообщались, и что? И какой от этого толк, какой прикладной результат? Шольц озвучил позицию Германии, которая не изменилась, а Кремль озвучил, и Путин озвучил позицию непосредственно РФ, которая также не изменилась. И это показывает, что такие телефонные разговоры без реального усиления позиции Украины, они не имеют смысла. Российская оппозиция вышла на марш в Берлине и потребовала передать Украине истребители и дальнобойное оружие. В акции участвовали экс-политзаключенные Владимир Карамурза, Илья Яшин, которые вместе с Юлией Навальной возглавили колонну. Подобные акции прошли в ряде европейских городов, а наш журналист Тимур Задорожный побывал на митинге в Варшаве. Нет войне! Нет войне! Антивоенный марш прошел не только в Берлине, в центре Варшавы. Несколько десятков человек собрались, чтобы публично выступить против Путина и против войны. Здесь люди как из России, так и из Беларуси и Украины. Люди кричат банду Путина под суд, а также кричат «нет войне». Нашу броню! Солидарность! Нашу броню! Солидарность! Нашу броню! Банду Путина под суд! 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 Наша команда существует благодаря вам. Поддержите ее, чтобы мы могли продолжать нашу работу. Правозащитники работают над привлечением Александра Лукашенко к ответственности за милитаризацию и индоктринацию украинских детей, вывезенных в Беларусь. Как заявила Анастасия Сынюк из Центра ЗМИНа, в вопросе депортации остаются неясности с согласием родителей, но детей в Беларусь везут не для ассимиляции, как в России. Мы поддерживаем связь со следователями Международного уголовного суда, которые работают над делом по депортации украинских детей. Их заинтересовал фокус на индоктринации и милитаризации украинских детей, потому что здесь есть доказательства, что это происходило и до сих пор происходит на территории Беларуси. Акцент делается на преступлениях против человечности, милитаризации и идеологической обработке. Правозащитники надеются, что МУС выдаст ордер на арест Лукашенко, Мишустина, Мезенцева и Талая. Европарламент ранее призвал МУС признать Лукашенко соучастником незаконного вывоза более 2150 украинских детей, нарушающего их права, закрепленные Конвенцией ООН. Трамп собирает офицеров, которые причастны к выводу американских войск из Афганистана, чтобы передать их под суд, или трибунал, пишет Reuters. Команда избранного президента готовит списки высокопоставленных военных для увольнения, включая членов Объединенного комитета начальников штабов. По словам источников, цель – избавиться от офицеров, связанных с бывшим председателем комитета Марком Милли, который критиковал Трампа. Планы увольнений связаны с недовольством Трампа выводом войск из Афганистана и предполагают серьезные кадровые перестановки в Пентагоне, однако эксперты предупреждают, что такие действия могут дестабилизировать военное руководство страны, особенно на фоне глобальных конфликтов. В результате авиаудара Цахал по Бейруту ликвидирован пресс-секретарь Хизбаллы Мохаммад Афиф, сообщает Reuters. Удар по зданию в густонаселенном районе Бейрута.
кроме руководителя по связям со СМИ Хизбаллы, убил еще и 2 ливанцев. Источники в службе безопасности сообщили об этом Reuters, хотя не было никакого официального подтверждения от Хизбаллы. Израильские военные отказались комментировать в ответ на вопросы Reuters, и удар пришелся на район Рас-Аль-Наба, где многие люди, перемещенные из южных пригородов Бейрута, после израильских бомбардировок искали убежище. Источники в службе безопасности сообщили, что удар пришелся по зданию, где находятся офисы партии Баас, а глава партии в Ливане Али Хиджази сообщил ливанскому телеканалу Аль-Джадид, что Афиф находился в здании. Депутат от Курганской области РФ утверждает, что россиянкам нужно рожать и отказываться от прерывания беременности. Но даже это он делает очень странно. Пока рожалка работает, делай, что велит тебе данное на земле. В противном случае, идя против воли Создателя, ты убиваешь себя, свой род, своих близких грехом своим. Нужно с детского сада детям прививать духовные скрепы. Вот так в Госдуме относятся к женщинам. Напишите нам в комментарии, все правильно сказал или нет, что думаете вообще о таких высказываниях. Шоу Дмитрия Танковича «А я сейчас вам покажу» меняет прописку. Теперь оно будет выходить на канале Нехта Момент. Подпишитесь, если еще не сделали этого. Там уже много интересного. Большое количество различных форматов, связанных не только с новостями. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал, все это очень важно. Ну и не забывайте про кнопочку «Супер спасибо», ведь так вы можете нас поддержать. У меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.